Мы видим, как этот луч вот здесь начинает двигаться к этому окну, и в конечном итоге солнечный свет заполняет и освещает, как будто благословением Троицы, вот этот алтарь, и все наполняется живым светом и огнем. И сейчас вы увидите одно из самых таких захватывающих произведений, потому что мы сейчас увидим, как выглядит полотно, которое пострадало во время землетрясения. Природа наградила этот уголок Европы множеством сверкающих жемчужин, красивые озера, богатые плодородные земли, грозные вулканы и заснеженные Альпы. Край, не похожий ни на какой другой, затерянный во времени и окутанный саваном воспоминаний. Здесь рождалась история. Мы отправляемся на север Италии, в место, где пересечение времен заставит вас замедлить шаг и узнать неизведанное. Друзья, наше путешествие по дорогам времени привело нас в особенное место. В маленьком городке с небольшим населением находится удивительная мастерская мирового уровня. Место, где уже третье поколение семьи Никола реставрирует картины, произведения искусства, самые разные. Вы сейчас узнаете много интересных секретов, новостей. Вы попадете в лабораторию времени. Араменго – небольшая коммуна в Италии в регионе Пьемонт. Несмотря на то, что она очень маленькая, население составляет всего лишь 616 человек. Здесь старательно сохраняют объекты культурного значения. Реставрационная мастерская Никола Ристаури уходит своими корнями в далекие времена. Основал ее Гвидо Никола, который вместе со своей женой Марией Розой начал реставрационные работы в 1947 году. Сейчас у нас есть прекрасная возможность не просто познакомиться с этой удивительной семьей, но показать вам, как происходит процесс реставрации. Дорогие друзья, итак, Италия открывает нам двери, приоткрывает свои тайны. Машина времени сегодня попадает в мастерскую, которая стирает следы времени с произведений искусства. И нас пригласил в гости Алессандро Никола, который является уже не первым поколением семьи, которая много лет реставрирует произведения искусства. Алессандро, пожалуйста, поделитесь с нашими зрителями историей вашей семьи и секретами бизнеса в вашей семье. Прежде всего, я очень рад вас приветствовать. Лаборатория, в которой мы с вами находимся сейчас, была основана в 1947 году. Ее основал мой дед, который после окончания Второй мировой войны задумался, чем бы он мог заниматься. Как вы знаете, территория Италии попала под бомбежки американской авиации и их союзников. Турин был почти полностью разрушен, потому открывались большие возможности для реставрационного бизнеса. Для Италии того времени реставрационный бизнес был весьма необычным. Большинство людей были озабочены насущными проблемами, такими как где заработать на еду, как прокормить свою семью. Дедушка Алессандро Никола Гвидо начал этот бизнес, потому что понимал, насколько важно восстановить все разрушенные за время войны произведения искусства. Здесь вы видите роспись по дереву, старинную мебель,
Сегодня мастерская реставрирует множество различных предметов антиквариата. Мы сотрудничаем с большим количеством коллекционеров, которые собирают абсолютно разные вещи, начиная от винных бутылок, заканчивая абсолютно любыми предметами. Как можно отреставрировать бутылку вина? Старинным и ценным является как раз вино, но не бутылка. Мы восстанавливаем саму бутылку. Коллекционеры обращают внимание на состояние винной бутылки. Упаковка и этикетка должны быть чистые и аккуратные. Для очень дорогих вин, большой выдержки, реставрация бутылки обязательна. Ну что ж, интересно, и я надеюсь, что мы узнаем о тонкостях вашей работы, о которых вы нам расскажете. Мы храним множество секретов в нашей мастерской. С течением времени мы делаем новые и новые открытия в сфере реставрации. Мы также проводим множество исследований на эту тему. Могу с уверенностью сказать, что мы владеем всеми известными на сегодняшний день техниками реставрации. В 1975 году лаборатория сформировала большую группу студентов, которые живут в семье с Никола. Как когда-то жили подмастерья в мастерских эпохи Возрождения. Внутри лаборатории созданы 4 ремесленные фирмы, каждая со своей специализацией. Вся семья вовлечена в эту работу. Кто-то отвечает за документацию и управление архивами, кто-то проводит химические анализы предметов искусства, кто-то отвечает за связи с общественностью и так далее. Наша работа заключается в восстановлении предметов искусства, которые, конечно, обладают большой исторической ценностью. Наша мастерская способна произвести реставрационные работы любой степени сложности. Мы должны выполнить восстановление профессионально. Это ежедневный труд. Это ваша жизнь. Это больше, чем работа. Прекрасная жизнь. Пожалуйста, поделитесь с нашими зрителями историей вашей семьи, расскажите немножко больше, и что является предметом вашей страсти. Хорошо, как я уже говорил, лабораторию основал мой дед. Я работаю здесь не потому, что являюсь внуком основателя, но, безусловно, потому что имею соответствующее образование и квалификацию. По образованию я архитектор, специализировался на восстановлении зданий и сооружений и имею классификацию реставратора. Наша работа похожа на работу любого офисного сотрудника. Это ежедневный труд, только для нас офис — это помещение мастерской. У вас 2 образования, верно? Да. Это здорово. В реставрационной мастерской Никола Ристаури большое количество сотрудников. Реставрацию предмета антиквариата выполняет с начала и до конца не один человек. В процессе участвует целая команда специалистов. Коллектив реставраторов всегда сработает эффективнее, чем один специалист. Компания занимается восстановлением как небольших картин и статуй, так и очень масштабных предметов искусства. Самая крупная наша реставрационная работа была площадью 144 квадратных метра, то есть 12 на 12 метров. Невероятно. А что это было? Это был огромный задний фон для сцены одного итальянского, очень известного итальянского театра. Вы не ищете легких путей. Как я говорил ранее, мы сотрудничаем и с современными художниками. Например, мы работаем с очень известным итальянским художником, которого зовут Джузеппе Пиноне. Вы наверняка знаете его работы. Джузеппе Пиноне. Он обратился к нам за помощью в восстановлении его произведения, которое было уже, не помню точно, но что-то около 10 метров шириной и 10 метров также длиной. Полотно готовилось к выставке в музее Абу-Даби. Иногда наши сотрудники работают на выезде в различных странах по всему миру. Конечно, это дает нам возможность увидеть мир во всей его красе. Это большой плюс нашей работы. Сегодня у компании есть большая лаборатория площадью 3500 квадратных метров.
и в ней существуют разные отделы, оборудованные для различных мероприятий. Большие светлые залы для восстановления древних и современных картин большого и очень большого формата. Иногда нас спрашивают, как нам удается восстановить старые поблекшие картины с поврежденными поверхностями или выцветшими Да, понимаю, красками. возможно, проще нарисовать вообще все заново. Да, но никто не понимает, что мы не пишем картину заново. Мы всего лишь удаляем все загрязнения с поверхности полотна, потому краски обретают как бы вторую жизнь. Видите, вот мы здесь. видим следы времени. Видите, вот мутное, расплывчатое, коричневые слои лака, которые впитали в себя грязь, пыль, какие-то, может быть, жир, атмосферное воздействие. Вот что мы видим, когда мы смотрим сквозь время. Невольно вспоминаются слова апостола Павла, что сейчас, пока мы видим все как будто через мутное стекло. И реставраторы делают так, вот здесь видны этапы, что снимают сначала один слой, под ним возникает, снимают сначала слой защищающего лака, который впитал в себя всю эту пыль. Мы видим, что вот следующий слой уже легче. Здесь уже поблескивает лак, который художник наносил прямо на полотно, потом снимается. И этот лак, который пожелтел, стал коричневым, изменил красочный слой. И здесь мы видим краски уже близкие к первоначальным. Если пигменты не изменились на протяжении времени и от солнечного света, то здесь мы даже можем видеть, как художник вел кисточку и мазки, буквально как ложится сама краска. Вот здесь мы можем видеть. Я вам хочу сказать, что это прекрасный пример, иллюстрация действительно того, что сквозь тусклое стекло мы начинаем видеть ярче, когда прикладываем к этому усилия, когда мы прикладываем к этому разумное знание, потому что эта реставрационная мастерская, она делает свою великолепную работу. Как сказала Александра, они в топе реставрационных мастерских в мире. Их приглашает Массачусетский университет, чтобы они делились своими знаниями, наработками. И когда мы приобретаем знания и наработки, это мутное стекло становится ясным, и мы видим первый образ. Супер. Very nice. Выглядит замечательно. Сколько лет этому полотну? Это полотно датируется концом XVI века. Лаборатория организована в различных операционных отделах. Реставраторы выполняют специализированные роли при постоянной координации технических директоров, гарантируя качество результата, всегда с максимальным уважением к произведению искусства. Итак, а что же происходит здесь? Да, как в любой больнице, когда поступает новый пациент, его обязательно обследуют. А в этом отделении мы производим диагностику поступающего нам в работу антиквариата. Здесь мы производим 80% всей диагностики. Например, мы проводим рентгеновское исследование, делаем рефлексографию, получаем изображение с помощью инфракрасного и ультрафиолетового излучения. А где можно увидеть все эти машины? Здесь вы видите аппарат для инфракрасного излучения. Мы используем его для того, чтобы увидеть наброски художника под слоями краски. Когда мы с вами смотрим на готовые картины, например, на эту или вон на том, мы не можем видеть наброски художника, но инфракрасный свет дает нам такую возможность. Так картина выглядит при естественном освещении, а слева при инфракрасном свете. Не только старинным картинам требуется реставрация. В мастерской можно найти полотна и современных художников, потому что материалы, которые используются в живописи в 20 веке, созданы по новым технологиям. Они еще не прошли проверку временем. Компания основала фонд в честь дедушки Алессандро, который финансово поддерживает реставрацию исторически важных предметов искусства. Этот фонд помогает заниматься реставрацией множества артефактов. Команда специалистов стремится сделать порой невозможное, продлевая жизнь редчайшим предметам искусства. Это маленький музей, верно? И он только для вас. Да, это хобби моей тети.
Она создает такие домики и интерьеры. Все своими руками. Ведь Золана такое часто можно встретить. Для нас это не редкость. И вовсе не в диковинку. Это так интересно, ведь обычно только дети играют в игрушки, у них есть домики, но мы видим, что и большие боссы обладают душой ребенка. И это прекрасно. Представьте себе, 2 года назад моя тетя открыла здесь свою мастерскую, и с тех пор сюда приезжают люди посмотреть на ее шедевры, сделанные вручную. У нас даже были посетители из Японии. У моей тети очень много подписчиков на Фейсбуке. Она выкладывает туда множество снимков своих работ. Это очень красиво и походит на настоящий театр. Можно увидеть такие прям картины жизни, модницы, которые шьют в мастерской себе наряды, шляпки. Такая жизнь Италии и жизнь мастеров. Эта компания — прекрасная демонстрация того, как история может вовлечь все семейство в общий процесс, который будет интересен всем. Семья — это основа, залог хорошего партнерства, когда традиции и навыки передаются из поколения в поколение, обеспечивая прекрасный результат. Алессандра, большое спасибо вам от всей нашей команды. Спасибо за ваше открытое сердце и за то, что поделились секретами, не всеми, но тем не менее. Большое спасибо за ваш труд. Спасибо, что продолжаете эту работу и делитесь этим с окружающими людьми. Это очень здорово. Большое спасибо. Я верю, что эта программа найдет отклик в сердцах наших телезрителей. Еще раз огромное вам спасибо. Была рада знакомству. Спасибо вам. Всегда, пожалуйста, ждем вас снова. Мало кто знает, что прекрасные холмы Асти подарили миру великих людей, оставшихся в истории за их духовность, за их подвиги и общественную деятельность. Мужчин и женщин, которые, вдохновленные верой, были послами мира и братства. С давних времен провинция Асти была известна в религиозном мире, так как по ее территории проходили многочисленные паломники. В Асти прекрасно сохранилось очень много старинных построек, церквей и базилик. Машина времени переносит нас здесь в разные удивительные уголки Италии, и мы можем увидеть сейчас вот где-то высоко в горах, в провинции Асти, в регионе Пьемонт, мы нашли это потрясающее аббатство. Аббатство, оно было посвящено Деве Марии, здесь похоронены, и его поддерживали многие знатные семьи этого региона. У него есть интересная особенность, оно ориентировано не с запада на восток, оно ориентировано немного наискосок. Название аббатства досталось церкви не так давно. Раньше это была церковь, которая была посвящена Деве Марии. Существует несколько гипотез о происхождении названия местности, которая связана с именем Карла Великого, или же реками, которые протекают совсем рядом с аббатством. Самый старый известный документ относится к 1095 году. В нем упоминаются 2 духовных деятеля – Теодул и Эгидий, которые получают в качестве подарка от знати эту церковь, посвященную Санта-Марии. Здесь мы можем увидеть живое Евангелие, воплощенное в каменной резьбе, в каменных скульптурах. Особенностью этой церкви является в том числе вот этот уникальный каменный так называемый мост, который разделяет обычных прихожан, посетителей церкви от отдельной части, сакральной части, куда заходили монахи и служители. И здесь мы видим 2 линии повествования. Для людей, которые были неграмотны, они не могли читать, они не могли знать Писание хорошо, но они жаждали всем сердцем. И в нижней части мы видим людей,
в коронах, часть из них без. Это все предки Иисуса Христа. Это люди, которые предшествовали и перечисляются в генеалогии, описанной в Евангелии от Матфея. А выше мы видим изображения, символические изображения справа и слева. Орел, лев, а справа мы видим ангела с крыльями, и опять крылатого льва, там бык. Это символы евангелистов, которые определенным образом доносят до нас образ и служение Мессии Христа через каждое из Евангелий, как Бога-человека, как слуги вот, в образе быка, как царя в образе льва. И поскольку этот храм посвящен, это аббатство посвящено Деве Марии, здесь мы видим момент ее успения, оплакивания ее учениками, апостолами, мы видим ее воскресение, потому что католическая церковь верит, что она была воскрешена, вознесена на небо. Аббатство было заселено верующими до начала XIX века, когда во время наполеоновского господства церковное учреждение было подавлено. Эта церковь делится на 3 нефа и насаждена библейскими персонажами и историями. Они действительно представляют собой своего рода рассказ, проповедь без слов. Изображение Марии, 4 евангелистов, серия патриархов от Авраама до Иосифа, вся родословная Христа. Здесь, на главном алтаре, находится прекрасный триптих с терракотовой краской из середины XV века. Вы можете увидеть 2 каменных барельефа, изображающих архангела Гавриила и Мадонну. Это сцена Благовещения, когда Мария получила радостную весть о том, что родит Спасителя. Под сводчатыми арочными перекрытиями великолепно сохранились древние фрески, также повествующие о библейских событиях. Находясь здесь, где-то посредине неизвестных для нас холмов, поражаешься тому, сколько человеческого гения, страсти было вложено в строительство аббатства, которое находится здесь с XI столетия. И мне хотелось обратить ваше внимание на то, что здесь схематически отображен световой феномен, которого достигали древние строители. Мы видим храм в разрезе, и дважды в год, в ноябре и в феврале, солнце поднимается над горизонтом таким образом, что луч, проходя через окна фасада, где мы с вами входили в церковь, там сдвоенное окно, луч поднимается и доходит до окна, которое находится прямо за алтарем. Мы видим, как этот луч вот здесь начинает двигаться к этому окну, и в конечном итоге солнечный свет заполняет и освещает, как будто благословением Троицы, вот этот алтарь, и все наполняется живым светом и огнем. Чтобы достичь этого эффекта, строители этого аббатства даже изменили ориентацию, обычную стандартную ориентацию, каноническую ориентацию здания, которое должно было направляться строго с запада на восток. Здесь, чтобы вот этот свет приходил дважды в год и освещал как будто божественным благоволением этот алтарь, строители немного изменили на несколько градусов вот этот ось с запада на восток, немного на север. Расположенное между епархиями Верчелли, Асти, Турино и Иврии аббатство представляет собой уникальный памятник архитектуры, но более всего, конечно же, духовности. В те времена не все владели письменностью и грамотностью и не могли позволить себе читать Писание свободно. Но благодаря таким местам, как это, они могли уразуметь Евангелие, увидев вот такую проповедь без слов. Для нас подвиг Девы Марии – это подвиг человечества, которое приняло Сына Божьего, потому что для девушки того времени на Ближнем Востоке оказаться беременной еще до того, как она вышла замуж,
означало быть отверженной из общества, означало статус блудницы. И когда архангел Гавриил пришел к Марии и сказал, что благословенна ты между женами, потому что Всевышний Бог избрал тебя для того, чтобы Дух Святой посетил тебя, и ты зачала во чреве Сына Божьего, это сложно понять даже нам. Я думаю, что в любом столетии сложно понять, тем более девушке совсем юной на Ближнем Востоке. Но тем не менее, ее ответ был не желание понять все детали расклада. Ее ответ был «да, пусть будет мне по слову Твоему». И очень часто, когда жизнь ставит перед нами вызовы, очень часто, когда мы сталкиваемся с чем-то неведомым вызовом, нам нужно помнить пример Марии. Она знала действительно, что именно это ее согласие взаимодействовать с Богом, ответить Ему «да», пойти навстречу где-то риску, но довериться в Его крепкие руки, этот ответ нам стоит дать, потому что как бы враг не старался преследовать ее, святое семейство, Сына Божьего, Бог защитил свою семью, своих детей. И Иисус Христос исполнил миссию, ради которой Он был рожден. Он отдал свою жизнь за каждого из нас. И поскольку Он был безгрешен, Бог воскресил Его из мертвых, и каждый из нас причастен теперь к этому воскресению.